Ребята, всем привет! С вами я, Соня Сой. И сегодня я не могу открыть. Ребята, наберем 10 лайков. Точнее 100 лайков. Фу, ребят, ваши лайки спасли. Но тут никого нету. Что за странность? Тут тоже никого. Может, кто-то здесь залез? Ах! Под кроватью тоже никого нету. Я лазила. Сейчас мы опубликуем нашего ассистента Владислава Цой. Итак, вы видели здесь Карину Ручко? Не, а где она? Так, надо проверить все комнаты. Да что за баловник закрывает мне двери? Кто это сделал? Кто? Покажись! Это кто? Тут у нас такой шустрый.